что вы хотите сказать? Но сегодняшняя вот ситуация, которая складывается на сегодняшний день, она вынуждает делать не то чтобы заявление, а уже четко себя позиционировать. Мы изначально, когда шли на выборы, когда только начали движение на выборы, определили, что не будет никаких компроматов с нашей стороны, не будет никакой грязной работы, не будет, будет честная честная конкурентная работа. Мы хотели рассказать, кто мы, что мы и что мы хотим сделать, идя во власть, становясь властью. На сегодняшний день получается так, что наши э, соперники ведут себя достаточно некорректно, и они считают своим, считают возможным подкупать, пытаться подкупить, пытаться обмануть. Пытаются каким-то образом повлиять на, на нас. Я, как кандидат в депутаты, как член партии ветеранов Афганистана, хочу заявить, что подобные методы на нас не, не могут просто повлиять. Мы как, мы как пошли, мы так идем, и мы закончим с тем, чем мы начали, с нашей твердой позицией. Это что касается меня, как ребят.